Ну, короче, сейчас приехал на шиномонтажку. Сняли вот это вот колесо, которое стрельнуло. Шиномонтажники угорают, говорит, ни хера. Говорит, давай фотографировать. Просто, блядь. Просто дыра. Вот что. Единственное, только осталось этот вот, сам, блин, усиление, или что, как оно называется. Просто нет колеса. Дырка сквозная вон. Охренеть просто можно. Такую жопу я вижу первый раз, блядь.